В этом сезоне знатоки будут играть тройками. Тройка Дарины Сибуль. Дарина, добрый вечер. Господин Журавлев, какие у вас прекрасные спутницы. Прошу в зал. Тройка Дмитрия Авдеенко. В каждой из 6 троек есть лидер. Дмитрий, рад вас видеть. Проходите. Тройка Кима Галачана. Каждый лидер сам выбрал себе 2 партнеров. Добрый вечер. Отлично идете, отлично. Тройка Дарьи Любинской. В каждой игре будет главная тройка и тройка приглашенная. Дарья, добрый вечер вам. Тройка Михаила Муна. Главная тройка несет ответственность за результат игры. Михаил, как настроение? Проходите. А сегодня, 4 апреля, главной будет тройка Анастасии Шутовой. Прошу вас на посадку. А если когда-то что-то пойдет не так, на помощь главной тройке придет тройка магистров. Вот такая нас ждет экспериментальная серия. Она будет состоять из нескольких мини-сериалов. Каждый мини-сериал будет состоять из 1, 2 или 3 игр. Из 1, если знатоки проиграют сразу. Из 2, если проиграют во 2 игре. А если знатоки выиграют 2 игры подряд, то будет назначена финальная игра мини-сериала. Уважаемые телезрители, я понимаю, что сразу все сложно, с правилами потихоньку разберемся, но сейчас нам пора уже начинать игру. Уважаемые телезрители, на свою первую игру Анастасия Шутова пригласила тройку Дарьи Любинской. Инженер Дмитрий Филиппов. Журналисты Андрей Островский и Дарья Любинская. А в главных ролях сегодня учитель Александр Мосягин, бизнес-консультант Артемий Анцупов и лидер главной тройки, обладательница «Хрустальной совы» Анастасия Шутова. Против 2 троек знатоков сегодня играют Надежда Исаева-Видная, Светлана Маматюк-Заречный, Евгений Романов-Кабул, Николай Григорьев-Борисов, Сектор Блиц, Вячеслав Савицкий-Челябинск, Евгения Ставицкая-Реутов, семья Коноваловых-Ножниковых-Шлиссельбург, Сектор Суперблиц, Лидия Тетюшина-Волгоград, Айдар Минибаев-Нефтекамск, Елена Маркова-Кохма, 13-й сектор. Мини-сериал Анастасии Шутовой. Игра первая. Телезрители против знатоков. Как всегда, до 6 очков. Счет 0-0. Первый раунд. Добрый вечер, уважаемые телезрители. Добрый вечер, уважаемые знатоки. Госпожа Шутова, добрый вечер. Добрый вечер, господин Как ведущий. вы отреагировали, когда узнали, что в первой же игре экспериментальной серии вы будете лидером главной тройки? Я разволновалась немножко, но потом пришла в себя. Говорят, вы даже похудели на нервной почве, это правда? Да, и всегда это приятное дополнение к игре. Но вы оценили мой выбор? Да, спасибо большое за эту возможность. Скажите, Анастасия, вам интересен этот новый опыт и чем, если интересен? Да, мне интересен, потому что, во-первых, я никогда не сидела в этом кресле, и это абсолютно другое видение игры, и как минимум этим. Ну и опять же, мне досталась прекрасная 2-я тройка, и своя тройка тоже прекрасная. Заречный.
Против вас играет журналист Светлана Маматюк, город Заречный, Пензенская область. Вопрос снят самой телезрительницей. Внимание на экран. Здравствуйте, уважаемые знатоки! В 2025 году исполнилось 80 лет отечественной атомной отрасли. Я живу в самом молодом из закрытых городов Росатома. И хотя наш Заречный еще очень юный, он уже успел обзавестись несколькими интересными памятниками. Возле одного из них мы с вами сейчас и находимся. Скульптурную композицию составляют две фигуры. Одну из них вы видите, а другая скрыта за моей спиной. Уважаемые знатоки, попробуйте догадаться, что именно я от вас скрываю и какую известную поговорку иллюстрирует этот арт-объект. Удачи! Итак, что же это за фигура такая? Это может быть мышь не проскочит. Кошка. Хорошо. Он стоит хвост. перед какой-то маленький. Там окошечко прям. Что именно скрывают? Скрывает мышь, Пропускной а поговорка пункт. мышь не проскочит, все хорошо. Что? Пропускной пункт? Да. Или кошка, подожди. Или Мышь, мышь не проскочит. Хорошо, еще что-нибудь другое. Нет, он просит мышь предъявить, и поэтому она не может Не, пройти. слушайте, он не контролер, он хочет Давайте пройти. еще что-нибудь. Там Ребята, маленькая фигура, а если ребят, он там хочет очень пройти, сам этот маленькая. мужчина, если он хочет пройти, Что что имеет пропуск к нему же Да, обращено. именно так. Смотрите, там закрыто очень маленькое что-то. Там там за девушкой кошка, целый Там в человек. любом случае нужна Мы поговорка. кричим, ребят, мы кричим. Муха Целый не человек прилетит весь. или комар не прилетит. Комар, ну, Комар очень не тяжело. прилетит. Да. Муха как она? Да? Ну, муха очень тяжело. Не просочится. Хорошо. А еще кто-то с документами. Ну если мышь не Что за проскочит. фигура? С пропуском. Что за фигура и какое значит у нас кошка? У нас кошка, иллюстрирует, проскочит, правильно? Мышь и поговорка мышь не проскочит. Мышь все-таки. Да, ну Я мы считаю, считаем, что что да. мышь. Итак, кто отвечает? Отвечает Андрей Островский. Андрей, прошу вас. Мы предполагаем, что иллюстрируется поговорка «ни одна мышь не проскочит». Соответственно, там фигурка мыши. Посмотрите на экран. Ни одна мышь не проскочит. Светлана прикрыла мышь. Андрей Островский приносит первое очко. Сегодняшней игры еще становится 1-0. Интересы знатоков в этом сезоне будет защищать директор департамента коммуникаций госкорпорации «Росатом» Андрей Тимонов. Добрый вечер, Андрей. Добрый вечер, господин ведущий. Скажите, а вы в Заречном бывали, видели эту скульптурную композицию? Неоднократно и даже фотографировался, и всем рекомендую. Скажите, как защитник интересов знатоков, как вы отнеслись к столь кардинальным изменениям правил? Ой, господин ведущий, я для того, чтобы разобраться, прочитал их 5 раз. 5 раз. Когда наконец разобрался, то я уверовал в вашу правоту. С точки зрения концепции, идея интересная. Кажется, что раньше мы играли в такой, знаете, в формат соревнований сборных, а теперь скорее перешли в турнир клубов, где каждая лидирующая тройка имеет возможность воспользоваться легионерами, каковых на минуточку половина от общей численности клуба знатоков. То есть появляется возможность тонкой настройки стратегии, тактики, подбирать состав. Это интересно, и кажется, что это должно хорошо отразиться на итоговом счете. Кроме того, я думаю, что для телезрителей тоже будут интересны неожиданные комбинации знатоков за этим столом. Во всем этом есть один фактор, играющий против этой концепции. Это не Алексей Гиязов. Это то, что команды могут быть не сыграны. Но, кажется, плюсы перевешивают минусы. Поэтому мне идея нравится. Давайте попробуем. Ну, у нас теперь не команды, а тройки. Вы знаете, Андрей, я хочу вам сказать, что за этим стоит не только желание разрушить старые стереотипы, но и решить довольно интересную задачу. Вдруг на глазах телезрителей появится новая команда. Ведь в случае победы в финале мини-сериала две тройки станут командой, и лидер главной тройки ее капитаном. Вот за этим, мне кажется, интересно наблюдать. И уже Второй начал. раунд. Уважаемые телезрители, определить, кто из главной тройки, очень легко. У этих знатоков кресло красного цвета. Госпожа Шутова, задача перед главной тройки архисложная. Выиграть две игры с разными приглашенными тройками, а потом с одной из них выиграть финальную игру и, может быть, даже завоевать хрустальную сову. Анастасия, а что для вас самое сложное на сегодняшний момент? На сегодняшний, я думаю, не забывать вспомнить, кто должен ответить. Я думаю, что вам подскажут. Челябинск.
Против вас играет машинист сцены Вячеслав Савицкий из Челябинска. На острове Борнео в Малайзии проживает 180 видов лягушек. С наступлением темноты включается многоголосый лягушачий хор. Среди лягушек Борнео есть древесные лягушки размером не больше ногтя. Чтобы самки услышали их зов, самцы идут на одну хитрость. Внимание, вопрос. В чем заключается эта хитрость? Они в повыше. дупло, они в Да-да-да, резонатор. Хорошо, на похоже на дереве. театр, Там да, есть вот дупло. акустика. Там Да, есть конечно, дупло. где деревья есть, там есть Хорошо, дупло, что да. еще может резонировать? Лист. Может, они как-то светятся, Лист. сворачивают внимание. трубочку листьев. Нам, подождите, нам про звук сказали. Они привлекают звуком. Еще у нас Да. остров есть, остров Да, Борнео. да. Что-то Он тропическое. Вода резонирует. Нет, вода поглощает звук. Нет, по воде лучше звук разносится. Вот пещера сказали древесные. Нет, Да, древесные, наверное, это важно. Вот Да, лист и или маленькие дупло? древесные. Лучше дупло. Вот Да, лосевая резкость, стой, например. но Резонировать непонятно. Если они как-то других лягушек задействуют, например, несколько лягушек одновременно Одновременно поют. хором. Очень маленькие. Если подражают кому-то... Ребята, значит, смотрите, у нас есть дупло, у нас есть лист, да, из того, что было. Больших Много лягушек резонатор. задействовать еще. Раздувать Меня щеки, смущает, у них же нужно ставку свою, хитрость. да, я помню, да. Прошу. Да, какая хитрость, ответит Александр Мосягин. Александр Мосягин, прошу вас. Предположим, что эти древесные лягушки забираются в дупло, и дупло служит резонатором, они громче звучат. А теперь, внимание, правильный ответ. Господин Поташов, Максим, скажите, а как вам кажется, лидер главной тройки правильный выбор сделал версии? Мне кажется, Или да. вы выбрали другой? Я бы выбрал ту же. Ту же. А вы бы сами как ответили на этот вопрос? Ровно так же, как ответил Ровно Саша. так же. Знаете что, Максим? Это последний оставшийся вопрос из вашей игры в зимней серии, которую вы проиграли со счетом 6-5, и вот уже второй раз за столом игроки из вашей команды. Внимание, правильный ответ я уже сказал. Госпожа Шутова, чтобы самка его услышала, самец использует в качестве резонатора дупло дерева. Эффект потрясающий. Этих микроквак слышно на расстоянии 50 метров. Александр Мосягин приносит второе очко для своей команды. Не команды, а для знатоков. В этом сезоне интересы телезрителей защищает вице-президент Альфа-банка Алексей Гиязов. Добрый вечер. Добрый вечер. Скажите, Алексей, а вы уже вникли в новые правила? Нет, но может быть это не так важно, потому что для телезрителей особо ничего не меняется. Так. Вообще команда телезрителей это оплот стабильности. Да. Надо просто задавать хорошие вопросы и, конечно, побеждать. Хорошо, Алексей, а что нового в этом сезоне будет с выигрышами? И вновь хочется сказать приятную фразу: ничего нового, все стабильно. 100 тысяч рублей за победу в раунде и дополнительные 200 тысяч рублей за лучший вопрос в игре. А сейчас позвольте по традиции, на самом деле по моей любимой традиции, внести в призовой фонд финала года 1 000 000 рублей. Давайте внесем 1 миллион рублей. Уважаемые телезрители, напоминаю, в течение сезона вклад будет пополняться, а разыграют его телезрители, участники финальной игры 2026 года. Третий раунд. Господин Анцупов, лидеры троек сами выбирали себе партнеров по тройке, правда с определенными ограничениями. И вот лично у вас произошел огромный карьерный скачок. Из команды капитана Теплякова в главную тройку. Артемий, как вы это пережили? Я пережил это уверенно, как мне кажется, но не без эмоций, конечно. Кстати, Артемий, о терминах. Если вы скажете «команда» вместо троек или «капитан» вместо «лидер», ничего страшного. Штраф всего-то
1/10 МРОТ. Алексей, Гиязов, я вам занесу уже, я проштрафился. А сейчас блиц. Блиц. 3 вопроса, по 20 секунд обсуждения на каждый. Уважаемые телезрители, в экспериментальной серии блиц будет играть только главная тройка. Приглашенная может передохнуть. Передыхайте. Итак, 3 телезрителя против тройки знатоков. Чтобы заработать очко, знатоки должны ответить на 3 вопроса подряд. Внимание, вопрос первый. Покажите мне стол, пожалуйста, весь. Вот, видите? 3 человека за столом, черные кресла свободны. Денис Краснов из Нижнего Новгорода снял свой вопрос сам. Внимание на экран. Здравствуйте, уважаемые знатоки. Мы с вами находимся в музее ложки в городе Владимире. На входе в музей вас встречает, и не только вас, но и всех посетителей, ложка погоды. Это условное обозначение. Если ложка мокрая, это обозначает, что идет дождь. Ложка сухая, дождя нет. Ложка качается, ветер. Внимание, вопрос. А что обозначает ситуация, когда ложки и вовсе нет на входе в музей? На обед, не музей, на обед, ложка к обеду хороша. Мне кажется, мне нравится, что ложка к обеду, вот это нравится. А там не 6 их было, сколько их, непонятно? Там много было. Хорошо. То есть у тебя прям прогноз погоды? Причем он ее снял, потому что иногда бывает, когда ложки нету, то туман, может быть, там сильный ветер, буря, ее снесло ветром, просто музей не работает или... Кто отвечает? Ответит Артемий Анцупов. Артемий, прошу вас. Если ложки нету, то в музее обед. Ложка нужна. А теперь, внимание, правильный ответ. Господин Тимнов, господин Гиязов. Мы здесь. Слушайте внимательно правильный ответ. Если у входа в музей не висит ложка, значит музей просто не работает. Неважно, обед или не обед. Как вы считаете, господин Гиязов? Я считаю, что есть по ночам вредно. Вот, и поэтому ответ, конечно, не полный, а значит неверный. Господин Тимонов, но еще усугубляется тем, что выбирали между этими ответами. Потому что Анастасия Шутова предлагала «просто не работает». А выбрали все-таки обед. Значит, не работает с точки зрения знатоков неправильно. Но с формальной точки зрения во время обеда музей не работает. Ну, и не под такие ответы можно базу подвести. Стараемся. Госпожа Шутова, да, господин. ну все-таки вы не угадали. Не угадали. 2-1. Счет становится 2-1. К сожалению, очень быстро все закончилось в блице. Анастасия, скажите, каково это играть втроем? У вас очень короткий опыт был. Но каково это? Какие ощущения? Ну, конечно, за столом чуть потише, но хотелось бы продолжать вшестером. Ну, теперь у вас все возможности, кроме суперблица. 100 тысяч рублей от Альфа-банка получит Денис Краснов из Нижнего Новгорода. Уважаемые телезрители, в этом сезоне адрес 13-го сектора не изменился. 13.alfabank.ru. 13-й сектор – это ваша уникальная возможность задать вопрос, минуя редакторов. Даже у меня такой возможности нет. Реклама на Первом канале. Уважаемые телезрители, продолжается первая игра мини-сериала Анастасии Шутовой. Счет 2-1 в пользу знатоков. И мы начинаем 4-й раунд. Уважаемые телезрители, в этом сезоне, кроме помощи клуба, знатоки могут взять еще помощь магистров. В этом случае тройка магистров до конца игры занимает места приглашенной тройки. Этим правилом лидер главной тройки может воспользоваться в первой либо во второй игре мини-сериала. И только в тот момент, когда знатоки проигрывают, а у телезрителей 5 очков. Либо при отставании в 3 очка, например, 0,3. Наши магистры – это наша скорая помощь.
Борисов. Против вас играет Николай Григорьев из города Борисова Минской области. Господин Мосягин, Да, господин ведущий. среди ваших учеников встречались вундеркинды? Да, думаю, да. Да. В журнале «Огонек» за 1901 год можно найти заметку о вундеркинде Марии Карлюс. В свои 15 лет она получила титул королевы. Посмотрите на экран. Вот она. Внимание, вопрос. Королевой чего называли эту девушку? Бильярда, ребят, смотрите, Да, шары. это отлично, это отлично. Там фигурное столы. катание. Ребята, а на выкройки это похоже какие-то? Нет, это не похоже на выкройки. А на фехтование не похоже? Нет, там... Человеческая Вот фигура. это все какие-то, они не все замкнутые, да? Там? Дирижирование какое-то, нет? А, ребята, может, созвездия какие-то похожи на Дирижирование созвездия? может быть? Но там сложно сравнивать. Смотрите, ребята, бабочки. на бабочке. В 15 лет ты Ну, вряд ли там- будешь дирижировать. Там должен быть Почему нет? Музыкальный Нет, должен быть объективный Нет, контроль. Ребят, Ты не можешь посмотрите, сказать, какой там дирижер нарисованы лучше. шары, нарисованы Круглые, какие шары. А все-таки, если бабочка у кого-то артистическая какая-то профессия с бабочкой. Вообще бильярдисты играют в бабочку. Бильярдисты, да, тоже. Королева чего вопрос? А в театр какой-то, Давай где еще посмотрим. Музыка, Хирургия, швы. Это не похоже на швы. На булавки это не похоже какие-то? музыкальные какие-то. Королева Я чего? услышал дирижеров, если что, да, я это помню. Итак. Прошу. Да, так, господин ведущий, снова попробует ответить Артемий Анцупов. Артемий, вам надо попытаться реабилитироваться за ложку. Да, я попробую. Вот здесь на картинке нам кажется, что вот эти изображения вокруг нее похожи на бильярдные комбинации. Она была королевой бильярда. А теперь, внимание, правильный ответ. Артемий, говорят, в 15 лет Мария умела то, что до сих пор не умеют не все маститые игроки. Марию Карлюс называли королевой бильярда. А на схемах траектории ее фирменных ударов. 3-1. 3-1 в пользу знатоков. Уважаемые телезрители, экспериментальная серия продлится до конца июня, прерываясь лишь на праздники. По окончании каждой программы будет происходить важное событие – выборы участников следующей игры. Если знатоки победят и мини-сериал сегодня продолжится, Анастасия Шутова определит, с какой тройкой она проведет следующую игру. А если знатоки все-таки сегодня проиграют, то этот мини-сериал закончится, и ведущий выберет главную тройку следующего сериала. А уже лидер этой тройки выберет приглашенную. Причем приглашать тройку Анастасии Шутовой лидер не сможет. Вам, Анастасии, придется пропустить хотя бы один мини-сериал. 5-й раунд. Госпожа Шутова, скажите, почему для первой игры вы выбрали именно тройку Дарьи Любинской? Ну, во-первых, у нее есть игрок по фамилии Филиппов, и мне очень важно играть с кем-то из Филипповых. Вот. А так я просто давно хотела сыграть с Дашей, и с Андреем, и с Митей, и все удачно совпало. Дарья, скажите, а каково это быть приглашенной тройкой? Это на настрой влияет? Очень сильно мотивирует не подвести госпожу Шутову. Но, с другой стороны, проиграв, вы почти ничего не теряете. Только уважение госпожи Шутовой. Скажите, Дарья, сейчас, Реутов, сверху покажите, пожалуйста. Реутов. Дарья, скажите, пожалуйста, ну все-таки вот, положа руку на сердце, хочется попробовать себя в роли лидера главной тройки? Ну, это был бы интересный опыт, но мне хочется, чтобы мы сегодня выиграли, а так далеко я не заглядываю, господин ведущий. Итак, Реутов, против вас играет программист Евгения Ставицкая. Город Реутов, Московская область. Внимание, бусы. Госпожа Шутова, и в 19 и даже в начале 20 века такие бусы были непременным атрибутом традиционной одежды этих женщин. Свидетельством тому многочисленные картины
и даже фотографий. Внимание, вопрос. О каких женщинах идет речь? Так, смотрите. А сколько их? Красные, белые и черные. Белых фамилий, и большие красные бусы. Они какие профессии? Ребят, может, они знают что-то, чтобы не петь, как светофор какой-то. Рисунки и фотографии потом. Тебе 19 и Да, даже смотри, 20. ухи какие-то, может быть, Ребят, вот смотрите. традиционно. Это же мальчик, девочка. А может быть, танцоры какие-то? Нет, медсестры. Нет, не медсестры. Ну, Кого какие-то часто когда изображают на картинах вообще? Актрисы Гранчи какие-нибудь. Гадалки. А может быть, Смотри. сами Что художницы? значит голубой, белый, А, ребят, красный? может, натурщицы? Ребят, может быть, натурщицы, чтобы как-то цвет снимать? Что они могли Это, ребята, показывать традиционная одежда здесь, традиции, повитухи, какие-то промыслы? повитухи, А каких женщин? А каких женщин? Каких женщин? Если сначала было века, может, потом что-то пропало. Это не обязательно профессия. Да Да яркие непонятно. невесты каким-то образом. Какие-то женщины. И считать, Итак, считывать. кто отвечает? Давайте попробую я ответить. Попробуйте, Анастасия Шутова. Я предположу, что это были, ну, например, свахи. Вот у них была традиционная какая-то одежда, и вот они ходили с такими бусами. Ваш ответ понятен. А теперь, внимание, правильный ответ. Я хочу сейчас спросить у троек, которые сегодня ждут своей очереди. У вас есть версия, господин Авдеенко? Мы думаем, что речь идет о кормилицах. О кормилицах, господин Мун. У нас версия, что торговки на рынке, тогда хотя бы практический смысл в этих бусах. Посчитать, взвесить, что-то такое. Так, господин Галачан. Мне кажется, что это таитянки. Просто Ну, на картинах Гогена как будто бы прям... Да что-то подождите, такое там... то есть вообще-то не к русским... А почему начало 20 века, Первая мировая война, что-то произошло? Нет, конец 19 века, просто мода Нет, такая была. И в 19-м, и даже в начале 20-го такой был. Ну? Госпожа Сибуля, у вас какая версия? Мы считаем, что это натурщица. Натурщица. Госпожа Шутова. Хорошо, что вам не пришлось выбирать из всех этих версий. Анастасия, а если бы пришлось, вы бы какую выбрали? Из всех этих... вот мне... Тишина. Уже все, уже Анастасия Да-да-да, Шутова. Это я не вам говорю, это я тем, кто продолжает обсуждать. Ну, возможно, торговки на рынке могли бы отсчитывать что-то с этими бусами, гипотетически. Наверное, торговок. Господин Паташев, а вы бы какую версию выбрали? Натурщица, наверное. Натурщица. Да, господин Козлов, вы тоже? Ну, а как я могу не верить господину Паташову? Это правильно. Теперь, внимание, правильный ответ. Госпожа Шутова, яркие бусы, привлекающие внимание на груди у женщин. Бусы были атрибутом, посмотрите на экран. Кормилец, как говорил Дмитрий Авдеенко, бусы были не только украшением, но и своеобразной, Анастасия, игрушкой для ребенка. Поняли почему? Да, я поняла сразу. 3-2. Еще становится 3-2. А Евгения Ставицкая из Реутова от Альфа-банка получит 100 тысяч рублей, господин Гиязов, за этот, мне кажется, очень симпатичный вопрос. Уважаемые телезрители, в истории клуба «Что, где, когда» были сезоны, когда знатоки играли тройками. Такое было в 80-м, 81-м и 83-м году. Господин Климович, вам ведь доводилось играть тройками? Моя первая игра в 82 году, прошу прощения, в 81-м, именно была игра тройками. Но не каково это? В чем какая-то специфика есть, вот когда тройками играешь? Я был еще очень молод, мне без разницы было тройками, шестерками, двенадцатками, семерками, тузами. В общем, вы были молоды и впечатления хорошие остались. Потрясающе. Господин Друзь, вам тоже ведь приходилось играть тройками. Вот послушайте, что мне ответил по поводу вашей игры тройками наш искусственный интеллект. Александр Друзь пришел в клуб в 1981 году и играл в тройке с Силантьевым и Дмитриевым. Однако сам Друзь утверждает, что с Силантьевым никогда не играл, а кто такой Дмитриев вообще не знает.
Уверяет, что играл с Сединым и Шангиным. Но это, господин Друзь, было в 83-м году. Что скажете искусственному интеллекту? Я скажу, что искусственный интеллект скорее искусственный, чем интеллект. 6-й раунд. Господин Филиппов, для вас сегодня все партнеры новые. Играть сложнее или интереснее? Интереснее, конечно, интереснее. Господин Мосягин, ну у вас тоже все новые партнеры, кроме Анастасии. А вы легко находите общий язык? Вам комфортно? Мне кажется, Настя подобрала замечательную тройку, и мы отлично сработались. Ну, вы понимаете, это принцип нынешних правил. Сначала лидер тройки сам решает, кто будет в его тройке, а потом решает, с кем играть. Шлиссельбург. Суперблицу приготовиться. Покажите стол, почему я это сказал. Суперблицу приготовиться. А сейчас против вас играет семья Коноваловых-Мошниковых. Анна, Дмитрий и Соня. Город Шлиссельбург, Ленинградская область. Внимание на экран. Эти кадры сняты относительно недавно. На них вы видите, как некоторые пожарные время от времени как-то странно дергаются. Внимание, вопрос. Для чего они это делают? Досрочный ответ, господин ведущий. Досрочный, прошу. Отвечаю я. На пожарных размещены датчики движения, чтобы если человек зашел в горящий дом, он должен двигаться, чтобы его там не искали. И поэтому, когда они выходят из горящего дома, они продолжают двигаться, чтобы датчик не сработал, и за ними не отправили помощь. Абсолютно правильный ответ. Что становится 4-2. Анастасия Шутова приносит 4-е очко для своей команды. 4-2. И кроме этого приносит дополнительную минуту на размышление для себя. Это у вас теперь в копилке. 7-й раунд. Господин Островский, Андрей, скажите, а как вы относитесь к экспериментам вообще и к этому в частности? Вы знаете, вообще настороженно, но к этому я отнесся с большим энтузиазмом, потому что это совершенно другие эмоции. Сегодня как будто в первый раз играю. Такие ощущения, начиная от посадки за стол и продолжая вот тем, что происходит сейчас, с непривычным составом знатоков за столом, и это очень здорово. Господин Анцупов, а вам как? Очень схожие ощущения. Или вам, как Климовичу в 81-м, все равно, лишь бы играть? Мне не все равно, но просто эмоции от своей первой игры еще не успел забыть, и могу согласиться, очень похоже. Итак, Суперблиц. 3 вопроса, по 20 секунд размышления на каждый, играет один знаток. Уважаемые телезрители, в экспериментальной серии Суперблиц может играть только представитель главной тройки. Итак, госпожа Шутова, кто останется за столом? За столом остается Александр Мосягин. Александр Мосягин. Чтобы одержать победу, Александр должен ответить на 3 вопроса подряд. Внимание, вопрос первый. Александр. Иван Волигов из Перми спрашивает, что в старину называли так: каменный пояс земли русской? Господин ведущий, я готов ответить. Прошу вас. Так называли Уральские горы. Это правильный ответ. Западную часть России они пересекают с севера на юг. Продолжаем Суперблиц. Внимание, вопрос второй. Светлана Спиридонова из Челябинска прочла у писателя Леонида Пантелеева такую историю. Послушайте. В 1919 году приезжали в Боровск из окрестных деревень мужики. Ходили по домам и спрашивали: у вас продается комод с белыми зубами? Светлана спрашивает, что имели в виду эти мужики?
Итак, Александр. Я думаю, что речь шла о клавишных музыкальных инструментах. Ну, один хотя бы назовите. Ну, фортепиано. Теперь, внимание, правильный ответ. Мужики хотели купить рояль. Или пианино. Вот какие мужики были культурные. Продолжаем суперблиц. Александр, вы в одном шаге. Решающий третий вопрос. Деревня негласно брала их на свое содержание. Если в деревне 30 домов, то за месяц он побывает в 30 семьях, где его покормят и оставят на ночлег. Марина Клепенкова интересуется, о ком это писатель Василий Белов? Прошу. Это, видимо, кто-то, кого в деревню присылали. Давайте предположим, что речь идет об учителе. Об учителе? Да. А теперь, внимание, правильный ответ. Господин Галачан, вы так качали головой. Я просто буквально на днях читал похожую историю, господин ведущий. И что в той истории вашей было? В той истории был как раз учитель на Дальнем Востоке, господин ведущий. И вы тоже обрадовались, что это учитель? Я еще обрадовался, что господин Мосягин тоже учитель. И мне показалось, что это очень символично. Вот. Это очень. Господин Друзь, а у вас какая версия на это? У меня никакой абсолютно. Не, никакой. Господин Мосягин, от того, что они выполняли свою работу, от того, как они выполняли свою работу, зависел достаток в семье. Поэтому их уважали и брали на содержание всей деревни. Василий Белов писал о пастухах. У пастуха вся деревня в долгу. Даже такая поговорка была. 4-3. Александр, вы не пастух, а то было бы символично. Итак, 100 тысяч рублей от Альфа-банка получит Марина Клепенкова. Уважаемая Марина Клепенкова, в письме вы забыли указать свой адрес. Если хотите получить свой выигрыш, свяжитесь с нами или с Алексеем Гиязовым. Номер телефона 8 963. Как там, Алексей, дальше? Шучу. Да. 8-й раунд. Господин Мосягин, ну тяжело, да? Не просто, но суперблиц, мне кажется, всегда тяжело. Но скажите, вы сколько раз играли в суперблиц? Но это второй. В этот раз получилось лучше. Все. А первый раз? Первый раз я неправильно ответил даже на первый вопрос. Скажите, Александр, а вот у вас была сэкономленная минута, вы ее умышленно не взяли? Или вам лидер вашей тройки, Анастасия Шутова, велела не брать? Честно говоря, я читал про учителей в прошлом, я точно знаю, что их обеспечивали как минимум дровами, и мне понравилась моя версия. Ну, версия, кстати, хорошая, мне тоже она понравилась, но она была неправильной. Так, секунду. Нет, Кагул мы пропускаем, берем Волгоград. По стрелке берем. Против вас играет маркетолог Лидия Тетюшина из Волгограда. Внимание, Густав Климт. Госпожа Шутова, перед вами картина «Зрительный зал в Старом Бургтеатре» 1889 года. Она была написана по заказу городского совета Вены перед сносом старого здания театра и была заранее оплачена. Кроме того, за эту работу художник потом получил еще и императорскую премию. Но и это не все. Внимание, вопрос. Через 1 минуту вы должны объяснить, а как еще впоследствии удалось заработать Густаву Климту?
Ребят, смотрите, мне Старое кажется, здание, он вписывал лица. Посмотрите, там прописанные очень лица есть, а есть слова Дополнительно прописанные. Те, кто доплачивали, да? хотел, чтобы их написали там, он мог они ему получить какой-то платили. пожизненный Они вообще абонемент? картонные. Он Да, мог да. пожизненный абонемент получить? Мог, но... Или, может быть, строили потом новую оперу Как по вот этой вот сначала? опере? Как еще заработал? Заработал. Абонемент ты не заработал. Ребята, Новое здание построили, что-то с новым зданием. именно его наняли делать новый зал, чтобы точно как было. Ремонтировать как-то, да. Восстанавливать Я смотрю, это впоследствии. Смотрите, он переписывал ее, что там происходило? Сказали, что заранее платили, вы сначала заплатили. Действительно, они как будто подставлены, да? То есть они Кого-то оттуда убрал, может, кого-то нельзя было показывать? Ну, это странно. Тогда сразу не рисуешь. Если ему заказали картину такой же, но уже с новым залом, с новым театром. В репродукциях, может быть. Ребят, вот новый театр явно. Ребята, могут делать репродукции с нужными вписанными людьми для Каждый по отдельности. как делают, авторская копия, условно. Итак, кто отвечает? Давайте попробую я ответить, господин ведущий. Вы все помните, да? Правила, что у вас есть еще? У меня есть еще минута дополнительная. Ну, вы отвечаете. Я понял, прошу. Если рассмотреть эту картину, то видно, что лица людей прописаны немножечко необычно. То есть какие-то прописаны, какие-то нет. И мы предположим, что впоследствии он мог как заработать еще. То есть ему платили за то, чтобы быть выписанным на этой картине, например, в первом ряду сидеть или в ложе сидеть. И это как бы было престижно, и за это люди платили. Ваш ответ понятен. А теперь, внимание, правильный ответ. Анастасия, скажите, а какие еще версии вы слышали среди своих партнеров? Кто еще что предлагал? Что ему дали потом пожизненный абонемент в лужу, например, что продавал потом репродукции этой картины. Ну, как они правильно называются? Не репродукция, а что как? Когда сам пишет. Авторские копии. Авторские копии, так. И это предлагал Артемий Анцупов. И почему, Артемий, вам пришла в голову такая мысль? Я подумал, что он мог вписывать людей, которые заказывали у него эту копию Сакаровских в первые ряды, и, соответственно, они у себя... Нет, это то, что как раз... И они потом у себя показывали, выставляли, ну, типа, на этой картине, как-то гордились этим. Густав Климт изобразил в зале театра «Высший свет Вены». Картина была написана с фотографической точностью. От некоторых важных персон, которые изображены на этой картине, которая имела сама по себе историческую ценность, они все присутствовали на последнем спектакле в театре, поступили заказы на копии такой же картины из личных коллекций. Не на вот полные копии. Вот я там был в старом Бургтеатре. На этом Густав Климт снова заработал. 4-4. Были близки, но немножко не разобрались. 100 тысяч рублей от Альфа-банка получит Лидия Тетюшина. Уважаемые телезрители, в конце игры Андрей Тимонов вручит лучшему знатоку «Хрустальный атом». Традиционный приз от госкорпорации «Росатом». Андрей, какое у вас первое впечатление от игры двух троек? Знаете, господин ведущий, я по роду службы часто бываю в передовых российских научных лабораториях, и особенно у молодых ученых, частенько и шуточки на тему, что эксперимент пошел не по плану. А вот здесь кажется, что с экспериментом все хорошо и идет по плану. И очень здорово, что мой прогноз относительно того, что команда может быть не сыгранной, не оправдался. Удивительная вовлеченность абсолютно всех, кто собрался за этим столом. Сразу несколько кандидатов на «Хрустальный атом», но я думаю, что все решится в самые последние минуты. Да, счет 4-4. Уважаемые телезрители, если вы пропустили начало этой игры и не до конца пока понимаете правила, вы можете восполнить этот пробел на сайте Первого канала. Сканируйте QR-код, а сейчас пока реклама на Первом канале. Итак, счет 4-4. Первая игра мини-сериала Анастасии Шутовой подходит к концу. Играем до 6 очков. И мы начинаем 9-й раунд. Уважаемые телезрители, напоминаю вам, что есть много способов для отправки вопросов на игру «Что, где, когда».
Хотите по электронной почте, хотите по почте, а можно просто заполнить форму на сайте tvigra.ru. Господин Гиязов, а вам хочу напомнить, что в условиях мини-сериала знатоки теперь могут отдавать минуту, взятую в кредит, если они ее возьмут, а также использовать сэкономленную минуту в любой из последующих игр этого мини-сериала. Ну, знаете, меня успокаивает, что стабильным остается другое правило. Нефтекамск. О том, что защитник телезрителей может дать, а может и не давать минуту в кредит на свое усмотрение. Я посмотрю на защитника телезрителей, который не даст минуту. С удовольствием. Против вас играет инженер Айдар Минибаев из Нефтекамска. Госпожа Шутова, Да, послушайте внимательно. Начинается стук. То ли топот ног, то ли бьющееся сердце народа, то ли шум турбины. Набирая темп, стучит машина. Бьется сердце народа-строителя. Так почти 60 лет назад кинокритик Нея Зоркая описала свои впечатления от этого произведения. С фрагментом из него мы часто сталкиваемся и в наши дни. Внимание, вопрос. Что это? Где мы с ним сталкиваемся? И когда? В программе «Время» звучит вот музыка «Время вперед». Свиридова, нет? А 60 лет назад это могло быть? Могло 60 быть, лет это назад? советское. Это 46-й, да? Нет. Это Нет, 66-й. меньше. 66-й. Где в программе «Время» в начале... Может быть, какой-то... А сейчас звучит эта Да, музыка? да, конечно, звучит. А, ребята, это может быть гидроэлектростанция какая-то? Вот запускается. Какая турбина? Ну, в любом случае, электростанция какая-то. Смотрите, кинокритик, значит, это отрывок из фильма какого-то может быть. Но она могла быть вставлена. Там какая-то весна на Заречной улице, допустим. Надо сказать, что, где встречаемся и когда. Смотрите, Могут быть куранты А это на Новый год, нет? А это может быть какой-то спортивный? Слушайте, если что, где, когда, что-то с передачей может быть связано. Набирает темп. 60 Но лет это не назад. 60-50. Мне нравится да? набирать темп, что-то честно появилось. говоря. Это Фрагмент. Да, вопрос, что, где и когда мы сейчас встречаемся с этим фрагментом. Так, «Сердце народа», «Строителя», кинокритик. Итак, кто же будет отвечать на вопрос Айдара Минибаева? Ну да, господин ведущий, что, где и когда ответит Андрей Острусский. Прошу вас, Андрей. Мы предполагаем, что это музыка Свиридова «Время вперед», где в программе «Время», когда, собственно, начинается программа телевизионная. А теперь, внимание, правильный ответ. Андрей, ну вы же слышали стук, то ли топот, то ли сердцебиение, да? Да. Все больше ускоряется темп. Ну что это за музыкальное произведение? Сейчас догадались? И когда мы с ним сталкиваемся? Внимание на экран. Фрагмент из музыки Георгия Свиридова к фильму «Время вперед». Фильму стал заставкой информационной программы «Время». Что заставка программы «Время» на Первом канале в 21:00 по московскому времени. 5-4 в пользу знатоков. Господин Белозеров, Борис, вы здесь? Да, меня уж потеряли оператор, господин. Потеряли, забыли вас. Ладно, что уже успели. Скажите, знатокам легко сегодня все дается, на ваш взгляд? Мне очень приятно наблюдать за этой командой, за этими двумя тройками, ведущий попался. Да, поэтому это немножко, кажется, иллюзий. На самом деле они очень хорошо играют, очень много вкладываются, поэтому все у них получается. Госпожа Повышева, а ваш капитанский взгляд вот на эту историю, как вам кажется, вот практически впервые играют, результат какой? Ну, результат прекрасный. Мне кажется, что Анастасии очень идет и это кресло, и эта роль. И вообще на месте господина Поташова я бы немножко занервничала сейчас. Благодарю вас. Алена, продолжаем игру. 10-й раунд.
Итак, госпожа Шутова, для победы в первой игре вам необходимо набрать всего 1 очко в любом из 2 ближайших раундов. Как вам новый опыт? Тяжело нести ответственность за решение? Знаете, очень тяжело, но я перед игрой выучила 5 фраз, которые мне должны помочь. Расскажете? Да. Или это секрет? Нет, это не секрет. Отвечает Андрей Островский, отвечает Александр Мосягин, отвечает Дарья Любинская, Артемий Анцупов, отвечает Дмитрий Филиппов. Господин Паташов, Максим, а на ваш взгляд Анастасия сегодня справляется? Прекрасно справляется. Я очень люблю девушек-капитанов. Я думаю, Алене Полушевой стоит занять. Кохма. Девушки не капитаны, а лидеры троек у нас. Про МРОТ помните, Максим? Итак, играет предприниматель Елена Маркова. Город Кохма, Ивановская область. Шутки в сторону. Счет 5-4. Сейчас очень важно. 5-5 пойдут нервы. И там, посмотрите на стол, вас поджидает, скорее всего, 13-й сектор. Поэтому лучше не доводить. Весной прошлого года владелец одного ресторана в Кентукки распорядился на определенную высоту затопить помещение чистой водой. Внимание, вопрос. Что же заставило его принять такое решение? Ребята, ураган затопит грязной водой иначе. Да. Я ровно это хотела сказать. Наводнение было, да. У тебя ресторан, ты в ковры ты можешь поднять. Но если ты затопишь чистой водой, то грязное снаружи не прольется. Это вот самое проблемное. То есть это не его решение, да? Это не... Надвигался ураган, шторм. Я думаю, что может быть важно, что в самом ресторане, поэтому затопили, чтобы сохранить. Хорошо, ребят, если что-то другое, он мог рыбу туда пустить, например. Весеннее сезонное моменте. Смотри, ты можешь пустить рыбу, конечно, но что тебе это даст? У тебя любая вода внутри, это серьезный ущерб. Ты должен, чтобы а посетители в это время там находятся? Нет. Видимо, нет. Вы не хотите все-таки обсудить, что вода чистая, чтобы что-то сохранить, потому что если там интерьер ресторана, конечно. что-то там ценное, вот это Ребят, что значит на определенную высоту? На какую конкретно? На ту же, зачем вода вовне? Понятно. Чтобы она вот... Нет, это до урагана с наводнением. Они не будут смешиваться. Наводнение лучше всего. перекрыть водой. Итак, кто отвечает? Итак, давайте свою версию ответит Артемий Анцупов. Артемий, прошу вас. Значит, версия наших двух троек такова, что он это сделал для того, чтобы сохранить интерьер ресторана в случае наводнения, потому что чистая вода внутри ресторана не даст грязной воде снаружи проникнуть внутрь и не испортит интерьер этого ресторана. 6-4. Счет становится 6-4 в пользу знатоков. Знатоки одерживают победу в первой игре. И таким образом мини-сериал Анастасии Шутовой продолжится. Вот имена победителей. Главная тройка: Анастасия Шутова, Александр Мосягин и Артемий Анцупов, который очень ярко себя сегодня проявил. А помогали им сегодня Дмитрий Филиппов, Андрей Островский и лидер приглашенной тройки Дарья Любинская. Кроме того, госпожа Шутова, вам удалось еще дополнительную минуту сохранить на следующие игры. Поздравляю вас. Господин Тимонов, кто из знатоков был сегодня лучшим? Знаете, господин ведущий, в мире высоких технологий самый первый эксперимент крайне редко заканчивается успешно. А здесь кажется, что стопроцентное попадание. И автором этого успеха, конечно, стала Анастасия Шутова. Анастасия Шутова, «Хрустальный атом» ваш. Господин Гиязов, кто получит приз за лучший вопрос? Вы знаете, лучшим вопросом станет такой складный вопрос о бусах. И Евгения Ставицкая из Реутова получает дополнительные 200 тысяч рублей от Альфа-банка. Благодарю вас. 200 тысяч рублей призового фонда этой игры остались неразыгранными. Вся эта сумма поступает в призовой фонд финала года на специальный вклад Альфа-банка. Теперь в нем 1 миллион 200 тысяч рублей. И даже уже 18. Итак, госпожа Шутова, пришла пора вам определиться, с какой тройкой вы будете играть во второй игре вашего мини-сериала. Как я уже
Сказала, очень важно, чтобы в команде был хотя бы один человек по фамилии Филиппов, поэтому это будет тройка господина Галачана. Госпожа Шутова, у вас прекрасный вкус. Отличный от других. Ну что ж, посмотрим, что получится. А эта игра закончена. Спасибо всем за игру. Уважаемые телезрители, следующую игру экспериментальной серии смотрите на Первом канале не в следующую субботу, а в субботу 18 апреля, сразу после господин Островский программы «Время». Тройка Анастасии Шутовой будет играть с тройкой Кима Галачана. А сейчас на Первом канале юмористическое шоу «Команды». Программа для тех, кто хочет провести вечер в компании старых друзей. До свидания.